先ほどのテーマは。 думал, что я забью первый, поэтому это было не важно. Важно была только победа. В первой половине мы очень нервно начали игру. Э, много не попались под кольца, много свободных бросков не попали. Но во второй половине мы собрались и начали хорошо третью четверть, что и, что и помогло нам выиграть эту игру. Врет. Все врет. Неправда. Мы разбирали его не раз, у меня была задача не дать ему бросить свободные броски. Не всегда это получалось, конечно, но так как команда наша выиграла, значит, мы справились с этой задачей, мы остановили его. Да, было с ним тяжело, он опытный игрок, игрок NBA, поэтому всегда, всегда, всегда хорошо, всегда есть стимул защищаться против таких игроков. Конечно, мы сами собрались, мы сказали друг другу, что мы очень нервничаем. И это не наша игра, мы должны показать нашу игру быструю, и мы, что у нас получилось. Встретить четверти. Сейчас в голове пока ничего, только только закончили игру. Опять же, есть эмоции хорошие позитивные, потому что первый первый раз в истории чемпионате мира иначе с победы это очень важно для нас. Да, первая историческая победа на первом кубке мира, конечно, ощущения просто не знаю, замечательные. По игре могу сказать, что немножко выше, немножко руки трусились, все-таки. Команда неопытная на Кубках мира. Но потом во второй половине как бы нашли свою игру и сделали отрыв 10 очков. В принципе, это и стал залог победы. Я думаю, будет в не тяжелее, потому что это бросающая команда. Они как бы, очень скоростная, это во-первых. И во-вторых, они бегут, в третьих, они попадают в 3 очков. Ну, будем что-то искать, какие-то противодействия против выхода нападения. Ну, немножко уже почувствовали чемпионат мира. Завтра выйдем, я думаю, будет чуть другая игра. С самого начала будем более уверены. Конечно, чувствовали. Очень. Спасибо большое. И слава Украине, героям слава.